Bueno, pues buenos días otra vez. Добрый день еще раз. Vosotros tenéis que orar Вам para que нужно, haya menos calor y menos sol, porque os veo sufrir. вам нужно молиться, чтобы меньше было солнца, меньше было жары, потому что я вижу, как вы страдаете. Sí, yo veo las chicas en el coro están. "Tida estoy". Я вижу, как девушки в хоре махают веерами, и ты достой. Menos mal que no están en España con 15 grados más. Да, хорошо, что мы сейчас не в Испании, где еще на 15 градусов это выше. Por eso hay que regular. Yo no tengo calor, yo estoy bien. Поэтому это нужно все отрегулировать. Хотя бы мне не жарко, я хорошо себя чувствую. Yo me siento bien. A mí me gusta esta temperatura, si pudiera haber 10 grados más, mejor. Мне вообще нравится такая температура. Если бы еще жарче было, на 10 хотя бы градусов, было бы и лучше. Y el sol estuviera sol, no medio tenue. И чтобы солнце вообще было солнцем, а не просто что-то там за дымкой видно. Yo me siento en esa temperatura perfecto. Я вообще совершенно себя чувствую в такой... Por eso el Señor me mandó aquí, Поэтому Господь меня сюда para послал, que yo no vea todo aquello que me gusta. чтобы я не видел всего того, что мне нравится. Así hace Dios con nosotros. Вот так вот Бог совершает с нами. Dios pone muchas veces dificultades a nuestra lógica. Бог очень часто, Он в нашу логику приносит трудности. Y si nosotros no podemos interpretar la dificultad de Dios porque nuestra lógica no lo interpreta bien, es mejor que no te sientes aquí. И если мы не сможем как следует интерпретировать те трудности, которые Бог приносит, потому что наша логика это не вмещает, то лучше сюда не приходить и не садиться. Dios pone dificultades a nuestra lógica. Бог ставит трудности в нашей логике. Y nosotros que somos personas que todo lo calculamos con nuestra mente. Да, а мы как раз такие люди, которые все хорошо рассчитываем через свой разум. Es difícil a veces entender a Dios. И иногда действительно трудно понять Бога. A Dios no le podemos entender, le podemos obedecer. Бога мы не можем понять, мы можем быть Ему послушны. Porque entender a Dios Потому что понять Бога es muy difícil. очень трудно. Bueno, esta mañana, para terminar este tema que venimos hablando de la oración, Хорошо, теперь, для того, что сегодня с утра, чтобы закончить ту тему, о которой мы уже ведем разговор, о молитве, hemos estado hablando de una oración que llega a nosotros bajo una llenura del Espíritu Santo, donde nosotros decimos palabras irrepetibles. мы говорили о такой молитве, которая от нас исходит вследствие наполнения Святым Духом, через которую мы говорим такие слова, которые невозможно повторить. Y esto ha pasado en alguno de nosotros. И с кем-то из нас такое произошло. En la Biblia hay capítulos enteros para representarnos a nosotros el hablar en lenguas o orar en lenguas extrañas. Да, и в Библии есть целые главы, посвященные тому, чтобы нам объяснить, что значит, что такое молитва на языках или молитва на иных, или таких необычных языках. Y siempre que veamos que todos hablaron en lenguas, esto lo dice muchas veces la Biblia, todos hablaron en lenguas. И очень часто мы встречаем в Библии такое выражение, что все говорили языками. Eso lo vemos muchas veces en la Это мы Biblia. очень часто встречаем в Библии. Bueno, podemos pasar la hoja porque no entendemos y no nos importa. Но при этом мы можем перевернуть страницу, так как мы не очень-то понимаем, о чем идет речь, и поэтому нас это не так O podemos интересует. estudiar el tema. Или можем, наоборот, изучать тему. Y cuando estudiamos el tema, И когда мы изучаем эту тему, vemos una profundidad. мы видим в этом глубину, Que el orar en lenguas o el hablar en lenguas что молиться на языках или говорить на es un языках don de Dios – это дар от Бога, que viene a través de su Espíritu Santo который приходит через Его Святого Духа. y que solo hay 9. И что solo из hay этих 9. даров Святого Духа есть только всего 9. Nosotros decimos que es un don ser hospitalarios, Мы, например, говорим, что быть гостеприимным – это дар. pero eso no viene
como un don del Espíritu. Но это дар не тот, который приходит через Святого Духа. Entonces, los dones que vienen por medio del Espíritu Santo Тогда дары, которые приходят от Святого Духа, tienen que ser dones que vienen a nosotros para edificar a la iglesia. это те дары, которые приходят в нашу жизнь или нам приходят для того, чтобы назидать церковь. Entonces, ya de esto hemos hablado mucho, И мы об этом уже много говорили. pero Felipe, Но Филипп, este era un hombre lleno del Espíritu Santo, человек, который был исполнен Святого Духа, porque él estuvo en el día de Pentecostés. потому что он присутствовал в этот день Пятидесятницы. Стефан, Fue un hombre lleno del Espíritu Santo, он был человеком, исполненным Святого Духа, porque él estuvo en el día de Pentecostés. потому что он был на дне Пятидесятницы. Педро. Петр, Fue un hombre lleno del Espíritu Santo, он был исполнен Святого Духа, porque él estuvo en el día de Pentecostés. потому что он был в день Пятидесятницы. Pablo de Tarso Павел fue un из hombre lleno del Тарса, Espíritu Santo, он был человеком, исполненным aunque Святого él no Духа. estuvo en el día de И Pentecostés. хотя бы он не присутствовал в день Él Пятидесятницы, tuvo su día de но Pentecostés. у него был свой день Entonces, Пятидесятницы. en Hechos 8, cuando Felipe está en Samaria, Тогда получается, что в 8 главе Деяний, когда Филипп проповедует в Самарии, dice que todos, ¿sí? Todos allí fueron llenos del Espíritu Santo. написано, что там все исполнились Святого Духа. Entonces, ahí lo que está diciendo es que hubo un día de Pentecostés en Samaria. Тогда, другими словами, там говорится, что в Самарии в тот момент произошел свой день Пятидесятницы. Pero para Felipe Но для Филиппа no самого, fue el bautismo, porque él ya había estado en el día de для Pentecostés. него не было это крещением, потому что он уже до этого был в день Él Пятидесятницы. fue una llenura. Да, Para él fue una llenura. для него это было наполнение. Para el resto fue la primera experiencia donde Cristo les inundó al resto en el Espíritu Santo. А для других это был совсем другой опыт, в котором сам Иисус погрузил всех остальных в Святого Духа. En Hechos 10, en la casa de Cornelio, В 10 главе дом Корнилия, ahí estuvo Pedro predicando. там Петр Y проповедовал, dice que mientras que predicaba descendió el Espíritu y dice que todos fueron llenos y todos hablaron en lenguas. и написано, что пока он еще говорил, Дух Святой сошел на слушающих и стали говорить языками. ¿Pedro fue la primera vez que habló en lenguas en la casa de Cornelio o ya había hablado en lenguas en Hechos 2 en el día de Pentecostés? Петр впервые в доме Корнилия говорил на языках, или уже во 2 главе Деяний, в день Пятидесятницы, он говорил Porque en на el языках. día, que del capítulo 2 del día de los Hechos, en el día de Pentecostés, hablaron en lenguas. Потому что во 2 главе Деяний, в день Пятидесятницы, говорили на языках, Y todos se entendían. и все друг друга Ahí está hablando de понимали. unas lenguas que vienen a nosotros que interpretan idiomas. Eso pasó en el capítulo 2. Во 2 главе Деяний речь идет о языках, которые для нас означают смысловые иностранные языки. Pero en el capítulo 10, No, Pedro, no, 10 главе. habiendo tenido la experiencia de Hechos 2, Но в 10 главе у Петра, уже имея опыт главы 2 Деяний, en el capítulo 10 fue inundado del Espíritu una vez más. да, в 10 главе он еще раз был погружен в Духа, еще раз был помещен в Духа. Entonces, cuando la Biblia habla, todos fueron llenos del Espíritu y hablaron en lenguas, Тогда, когда Библия говорит, что все были исполнены Святого Духа и говорили на языках, porque el estar lleno del Espíritu, uno de los resultados es hablar en lenguas. дело в том, что когда ты наполняешься или находишься в Духе, один из результатов этого нахождения – это говорить на языках. Pero no solo hablar en lenguas. Но не только говорить на Lo que языках. sí es verdad es que Dios se puede revelar a nosotros por medio de su Espíritu como Él quiera. Но то, что является истиной, что сам Бог, Он может открыться нам через Своего Духа, как Он этого захочет. Cuando quiera y donde quiera. Когда Он этого захочет и где Он это Y захочет. en la medida que quiera. И в той мере, в которой Он захочет. Y nosotros no deberíamos de reducir toda la experiencia con el Espíritu Santo en hablar lenguas extrañas. А мы весь наш опыт, связанный со Святым Духом, не должны заключить в рамки только того, что это говорить на языках. Ya hemos hablado mucho de personas que fueran llenos del Espíritu Santo, cuál fue su reacción. Hemos hablado mucho. И мы уже много посвятили тому, чтобы поговорить о тех людях, которые были исполнены Святым Духом, и какой результат это у них произвело. Мы много об этом говорили. Hemos hablado mucho de que cuando el Espíritu viene sobre nosotros, nosotros
hablamos y decimos mucho que tiene que ver con la verdad. Да, и мы уже говорили, очень много посвятили тому, чтобы сказать, когда Дух Святой нас наполняет, когда Он снисходит на нас, мы начинаем говорить то, что связано с истиной Y su voluntad. и Его волей. Un pequeño ejemplo. Небольшой пример этому. Lucas 1. Лука, 1 глава. Versículo 28. 28 стих. El ángel le dijo a María. Ангел, войдя к ней, сказал Марии. Vino un ángel a María y le dijo el ángel a María. Да. El Señor está contigo, bendita tú entre las mujeres. Благодатная, радуйся, Господь с тобою, благословенна ты между женами. Versículo 42. 42 стих. Empezamos en el 41. С 41 начнем. Dice, la segunda parte dice, y Elizabeth fue llena del Espíritu Santo И Елисавета исполнилась Святого y Духа. exclamó a gran voz И воскликнула громким y голосом. dijo, bendita tú entre las mujeres. И сказала, благословенна ты между женами. O sea, aquí vemos que el ángel que venía de parte de Dios le dijo a María lo mismo que Elizabeth, llena del Espíritu, le dijo a María. Тогда мы видим, что ангел, который пришел от Господа, сказал некие слова Марии. Мы видим, что те же самые слова сказала Елисавета, исполнившись Святого Духа. Entonces, del cielo viene una información al ángel para instruir a María y la misma información tiene la persona llena del Espíritu Santo que la misma presencia de Dios. Тогда получается, что информация, идущая с неба, была дана для Марии через ангела, и та же самая информация, она была дана Елисавете оттуда же, с того же самого неба. Entonces vemos aquí que la Trinidad de Dios, Тогда перед нами триединый Бог, ¿sí?, trabaja работает, conforme, ¿sí?, en una unión. соответственно, некому единству, некому единению. ¿Sí? Да? Entonces la Trinidad de Dios le dice al ángel Тогда триединый Бог говорит ангелу, para que informe a María, чтобы он дал некую информацию Марии. es la misma información que le dice la tercera persona de la Trinidad a Elizabeth para que le diga a María. Это та же самая информация, которую дает третья личность триединого Бога Елисавете, чтобы она Cuando сказала nosotros это estamos Марии. en conexión con Dios, Когда мы связаны или имеем вот это вот включение с Богом, conexión con Dios, да, вот этот контакт, вот это включение с Богом, de nuestra boca да, из наших уст sale la verdad de Dios. исходит истина Божья. Lo demás tendría que ser tratar de enfocarnos en eso. Все остальное должно было бы стать неким сосредоточением от нашей части на этой теме. Cuando la palabra de Dios viene a nosotros, Когда Божье Слово приходит к нам, nosotros repetimos la palabra de Dios que vino a nosotros. мы повторяем то Слово от Бога, которое пришло к нам. Nosotros somos un eco Мы как эхо. de lo que Dios ha dicho. Мы являемся эхом того, что Бог сказал. Dios le dijo a Elías, Бог сказал Илии, dile a Acab que va a llover. скажи Ахаву, что будет дождь. Y Elías se involucró en lo que había dicho Dios И Илия, он включился именно в то, что сказал Бог. y le dijo a Acab lo que había dicho Dios. И сказал Ахаву именно те слова, которые ему сказал Бог. Él se involucró tanto que llegó incluso Elías a orar, nos dice el libro de Santiago. Он настолько был включен в это, что в книге Иакова нам говорится, что Илия помолился, Para que no hubiera lluvia. чтобы не было дождя, Y no llovió. и не было дождя. Y para que hubiera lluvia. И для того, чтобы снова пошел дождь, Y llovió. он помолился и пошел Ahora yo дождь. pregunto, Хорошо, у меня вопрос. si Elías no hubiera orado, Если бы Илия не помолился, ¿hubiera habido lluvia? был бы дождь? Да. ¿Por qué? Почему? Porque lo había dicho Dios. Потому что Бог Entonces, сказал. aquí el tema no es la gran fe que tú y yo tenemos. Тогда здесь вопрос не в той огромной вере, какую бы ты или я могли бы иметь. No, que tu gran y mi gran fe son trapos de inmundicia. Да, потому что твоя огромная вера, моя огромная вера – это грязное тряпье.
Las cosas funcionan porque Dios ha dicho que funcionen. Все приходит в движение, потому что Бог сказал, чтобы это пришло в Y si en движение. ese plan de Dios tú, ¿sí?, accedes a ser involucrado, Да, и ты без этого плана, No, tú en ese plan de и ты Dios в этом, accedes. да, ты в этом Божьем плане, ты наоборот, ты подключаешься к Нему, ты включаешься в Него. entonces orarás y resultará. Вот тогда помолишься, и будет результат. Y el segundo fruto de esto es que serás orgulloso de que por medio de ti llovió. И второй плод от этого будет невероятная гордость, которая тебя наполнит, потому что ты помолился, и пошел дождь. Somos humanos Мы люди. y las cosas pasan porque Dios dice que pasen. А все, что происходит, происходит потому, что Бог сказал, чтобы произошло. Primera de Reyes, Третье царство, capítulo 17. 17 глава. Versículo 8, capítulo 17, Primera de Reyes, versículo 8. Третье царство, 17 глава, 8 стих. Vino luego a él palabra de Jehová diciendo: levántate, vete a Sarepta de Sidón y mora allí. He aquí, yo he dado orden a una viuda que te sustente. «И было к нему слово Господа: встань, пойди в Сарепту Сидонскую, и оставайся там. Я повелел там женщине, вдове, кормить тебя». Bueno, esto Elías escucha una palabra ilógica. Получается, что Илия слышит слова в своей жизни, которые нелогичны. Era ilógico que un profeta fuera alimentado por una viuda. Было совсем нелогично, чтобы пророк питался или был питаем от вдовы. En la Biblia, las viudas, en todos sus casos, nos las representa como las mujeres más pobres y más necesitadas. Потому что вдова по Библии всегда нам дает такое понимание, что это самое жалкое и несчастное положение любой женщины. Y además, Y более la того, situación que estaba pasando aquí ситуация, которая здесь происходит, ya no simplemente era que una viuda es pobre y es difícil entender que vayas a casa de una viuda para que te alimente. да, здесь не просто, что эта вдова, она настолько бедна, что тебе вообще трудно воспринять и понять, что тебе нужно пойти к ней в дом, и там она тебя будет питать. Aquí la situación que había aquí es que el cielo se había cerrado y por 3 años y medio no había lluvia. Здесь ситуация следующего рода происходит, что на 3,5 года закрылось небо и не было дождя. O sea, aquí vemos una palabra de Dios a un profeta Тогда перед нами слово от Бога пророку, que vaya a casa de la mujer más pobre что он должен пойти в дом самой бедной женщины, para comer allí. да, для того, чтобы там ему питаться, En поесть. la situación donde el cielo estaba cerrado 3 años y medio sin lluvia. И ситуация, в которой вообще находилось в то время общество, это небо не давало дождя 3,5 года. Si tú miras en Lucas 4, versículo 25, Если ты откроешь на секундочку 4 глава Луки, 25 стих, dice: hubo gran hambre en toda la tierra durante esos 3 años y 6 meses. то там говорится о том, что на протяжении этих 3,5 лет вообще был огромный голод по всей земле в той Lucas, местности. cuando escribe su evangelio, está haciendo historia y está diciendo que en los tiempos de la viuda de Sarepta, sí, había gran hambre. И Лука, записывая свое Евангелие, описывает историю, что во времена вдовы из Сарепты был великий голод в той стране. Entonces, tú imagínate el cuadro. Тогда представь себе всю картину. Imagínate el cuadro, un hombre de Dios, un profeta, Представь себе всю картину. Пророк, человек que Божий. él mismo está en necesidad. Он сам находится в нужде. Porque ¿qué dice el versículo 1 del capítulo 17? Потому что, возвращаясь в 3 Царств, 1 стих 17 главы. Dice: Elías tibista, que era uno de los moradores de Galaad, dijo acá: vive Jehová, Dios de los ejércitos, cuya presencia estoy, no habrá lluvia ni rocío por 3 años y medio. ¿Sí? «И сказал Илия, пророк фисветянин и жителей Галаадских Ахаву: жив Господь Бог Израилев, пред которым я стою, в эти годы не будет ни росы, ни дождя, разве только по моему ¿Qué está слову». haciendo Dios?
Что здесь Dios делает está Бог? creando una presión. Бог создает некое давление. Este Dios que ayuda a todo el mundo y que solo hace falta decir, sí, Dios, mínimo, y pamaguimiñe, y ya Dios automáticamente te ayuda. Тот самый Бог, который всем всегда помогает, и только надо сказать, Боже мой, помоги мне, и Он сразу прям автоматически тебе En поможет. esta historia lo que vemos es que está poniendo en presión al pueblo y al profeta. Получается, что здесь мы видим, Он создает определенного рода давление для народа и для пророка. Y le dice, tú apártate de aquí, vuélvete al oriente, versículo 3, y escóndete en el arroyo de Kerit. 3 стих. «Пойди отсюда и обратись на восток, и скройся у потока Харав, что против Иордана». Versículo 4 dice, y allí vas a beber del arroyo, И написано, из этого потока будешь пить. y no te preocupes que yo voy a mandar a cuervos para que te den de comer. И не переживай, воронам я повелел, чтобы они приносили тебе еду. Y Elías hizo conforme la palabra de Jehová. И пошел Илия и сделал по слову Господнему. Vivió junto al arroyo. Он остался у потока Харав Aquí Elías no puso ningún impedimento. и жил там. И никакое его препятствие он не стал ставить, Илия. Versículo 6 dice, y los cuervos, como había dicho Dios, le traían pan y carne por la mañana. И вороны, 6 стих говорит, так как Бог сказал, что так должно быть, приносили ему хлеб, мясо, и мясо утром, и хлеб, и мясо вечером. Y bebía del arroyo. И он пил из этого потока. Bueno, o sea, ¿cómo estaba la situación? Тогда вот такая ситуация была. ¿Sí? Dios dijo, no va a haber lluvia, no hay lluvia. Бог сказал, не будет дождя, и не было дождя. Elías, tú lo que puedes hacer para seguir bebiendo hasta que el arroyo se seque, vete al arroyo y bebe del arroyo. И, Илия, тебе для того, чтобы продолжать иметь питье, тебе нужно идти к этому потоку, пока он не иссохнет, пей из него. Y allí te llevará el cuervo de comer. И туда вороны тебе будут приносить еду. Dice, pasados algunos días se secó el arroyo. По прошествии некоторого времени поток и высох. O sea, ya no llovía, ya no había agua, el arroyo estaba seco. Получается, ни дождя, уже и поток иссох, все, воды нет. Dice Lucas, que había un gran hambre en la tierra. Лука описывает это время, что был великий голод по Y всей ahora aquí земле. aparece una viuda. И теперь на сцену выходит вдова. Una viuda que era la representación de la pobreza máxima. Да, и вдова, она представляет собой максимальное положение Si la нищего. cosa estaba mal, esto todavía peor. Если что-то было у кого-то плохо, быть вдовой – это еще хуже. La lógica en cualquiera de nosotros nos hubiera dicho, no hombre, no. И каждый бы из нас, логически подумав, сказал бы, да нет, нет. Si yo tengo fe de que todo va a ir bien. Ну, у меня же есть вера, что все будет хорошо. ¿Cuántas veces decimos eso nosotros? Сколько раз мы это говорим? Nosotros pensamos que todo va a ir como pensamos. Мы думаем, что все пойдет так, как мы Y думаем. si no va como pensamos, nos quedamos con nuestro pensamiento de lo que pensamos es lo que vale. И если не происходит так, как мы думаем, все равно мы остаемся с той самой мыслью, что наша мысль, она самая правильная. Pero aquí Elías, que era un profeta, Но здесь Илия, пророк. y no vamos a entrar en la vida de Elías, pero Elías era un hombre que venía de una escuela, de una familia de profetas. И мы сейчас не будем рассматривать целиком всю жизнь Илии, но он происходит из такого рода и прошел через такую школу, которая принадлежала пророкам. Y este hombre estaba bajo la dirección de Dios para decir al pueblo lo que el pueblo tenía que hacer. И этот человек, он находился под Божьим водительством для того, чтобы народу передавать волю Бога, как народ должен себя вести. Pero ahora Dios para la lluvia. А теперь Бог останавливает, Trae una gran задерживает pobreza. дождь, приносит огромную нищету. Y hasta el hombre de Dios, И даже сам Божий человек, este que es poderoso en todo lo que piensa, porque yo soy quien soy, también sufre. тот сильный, могущественный человек, который, я такой, потому что я такой, он тоже страдает, Pero escucha. но слышит. Y cuando escucha, vete a la casa de una viuda en Sarepta de Sidón. И он слышит следующие слова. «Встань и пойди в Сарепту Сидонскую, в дом Que вдовы. esta mujer te dará de comer. Эта женщина пропитает тебя, будет кормить тебя».
Lógicamente, esto no hubiera pasado jamás. С логической точки зрения этого никогда бы не произошло. Pero cuando entramos en el plan de Dios, Но когда мы вступаем в Божий план, no hay lluvia, нет дождя, pero hay arroyo. но есть поток. Y cuando se acaba el arroyo, И если поток иссохнет, hay una viuda то будет вдова, que es pobre, которая, она бедна, pero que lo poco que tiene, Dios lo multiplica. но то малое, что она имеет, Бог это приумножит. Аминь. El hombre de Dios, И Божий en el человек plan de Dios, в Божьем плане, ve la grandeza de Dios. он видит величие Бога. El hombre de Dios, sin el plan de Dios, es trapos de inmundicia. А Божий человек без Божьего плана – это грязные тряпки. Aquí hay que hacer como Dios dice que hay que hacer. Нужно делать так, как Бог Y говорит, cuando что somos нужно сделать. capaces de hacer conforme lo que Dios dijo que había que hacer, И если мы не способны сделать соответственно тому, как Бог сказал, чтобы мы сделали, somos unos pobres hombres en manos de un Dios grande. получается, мы несчастные люди в руках огромного Бога, великого Бога. Dios es grande Бог велик, y nosotros somos instrumentos а мы инструменты en sus manos. в Его руках. Entonces, esta actitud, ¿sí? Esta actitud, Cristo Jesús, cuando vino a la tierra, Тогда получается, вот это вот поведение Иисус Христос, когда пришел на землю, nos habla a nosotros de ella. Él, estando en el cielo, pasó esta historia. Y cuando Él vino a la tierra, dio honor a la viuda de Sarepta. получается, что Он, находясь на небе, Он видел, Он проживал эту историю, эту ситуацию со вдовой. И когда Он пришел на эту землю, Он тебе и мне говорит о чести, которую Он придает этой вдове. El Evangelio de Lucas, Евангелие от Луки, en el capítulo 4, 4 глава, donde hemos estado antes y en el versículo 26, да, 26 стих. Versículo 25 dice, y en verdad os digo, aquí Jesús está en la sinagoga hablando a judíos. И здесь перед нами Иисус, который говорит в синагоге иудеям, 24 Dice, стих. en verdad os digo que muchas viudas había en Israel en los días de Elías, cuando el cielo fue cerrado y hubo un gran hambre en la tierra. 25 стих. «Поистине, говорю вам, много вдов было в Израиле во дне Илии, когда заключено было небо 3 года и 6 месяцев». O sea, aquí Cristo en persona, Тогда здесь уже Христос, как личность, aquí Cristo en carne, Он воплощен, está recordando una historia, ¿sí?, de la segunda persona de la Trinidad de Dios cuando Él no estaba en carne. да, Он вспоминает о той истории, как вторая личность триединого Бога, когда Он еще не был воплощен. Pero cuando Él estuvo en carne, Но когда Он воплотился, nos recuerda a nosotros la historia que pasó en los tiempos de Elías, cuando Cristo no había sido hecho carne Он todavía. напоминает нам о той истории, которая произошла в дни Илии, хотя бы сам Иисус тогда еще не был во плоти, еще не пришел. Y les dice al pueblo, И говорит народу, vale, este tema, lo que Cristo está diciendo en Lucas 4, то, что Христос здесь говорит в 4 главе, está Луки, confirmando Он подтверждает, que Él estaba en el plan de Primera de Reyes 17. что Он был в этом плане, который мы прочитали в 3 Царств 17 глава. Él está diciendo, en los tiempos de Elías había hambre, Он говорит, во времена Илии был голод, pero había una viuda. но была вдова. Y esa viuda, И эта вдова, que no tenía nada, у которой ничего не было, alimentó al profeta. она прокормила пророка. Aquí Cristo está recordando, ensalzando И здесь Иисус напоминает и превозносит a una viuda вдову, que no era judía. которая не была иудейкой. Dice, aunque había muchas viudas en Jerusalén, Потому что он говорит, хотя бы в Израиле было много вдов, una viuda que no era de Jerusalén, но вдова, которая была не из Иерусалима, que para vosotros los judíos que pensáis que la viuda de Sarepta no pertenece al plan de Dios,
И вы, иудеи, считаете, что вдова из Сарепты, она не принадлежит Божьему плану. fue escogida por Dios Она как раз-таки была избрана от Бога, para dar de comer al hombre de Dios. чтобы прокормить Божьего человека. La viuda en su pobreza, И вот эта вот вдова в своей бедноте, en su necesidad, в своей нужде, comió la palabra del profeta. она съела слова, сказанные пророком. La creyó, Она поверила ему. la escuchó Она послушала y se entregó. и отдала себя саму. Y Cristo И Христос la ensalza. превознес ее. ¿Quieres ser ensalzado Хочешь быть превознесенным por tu Señor? своим Господом? Escucha. Слушай Pisa la lógica. и наступи на логику. Pisa la lógica. Наступи на логику. Escucha. Слушай Ponte en disposición. и будь готов. Escúchame bien. И сейчас Cuando a las personas no les importa lo que Dios dice en su palabra, слушай внимательно. Когда людям не важно, их не интересует, что Бог говорит в своем слове, Dios le da poca importancia cuando esas personas oran. Бог также отдает очень мало значения этим людям, когда они молятся. Repito, Повторю. cuando a las personas no les importa lo que Dios dice en su palabra, Когда людям неинтересно, не важно, что Бог говорит в своем слове, Dios le da muy poca importancia a lo que ellos dicen en oración. Бог не придает особого значения тому, что они говорят в своей молитве. Por eso a mí personalmente me parece que muchas de nuestras oraciones pasan mima. Поэтому мне лично кажется, что многие из наших молитв проходят мимо. Nuestras oraciones pasan de largo, Да? Наши молитвы проходят мимо, porque la palabra de Dios pasa de largo. потому что само слово для нас проходит мимо. Si la base no está aquí, Если наше основание не здесь, la oración no tiene fundamento. то тогда и молитва не имеет основания. Si la base no está aquí, Если основание не в Библии, tus oraciones no se cumplirán jamás. то твои молитвы никогда не исполнятся. Por eso creo que nuestras oraciones muchas veces pasan de largo. Поэтому я считаю, что много раз наши молитвы проходят мимо. Porque creo que muchas veces pedimos sin la voluntad de Dios apoyándonos. Потому что думаю, что очень часто мы просим и не по воле Божьей. A veces la oración es simplemente cumplir el orden del día. Иногда молитва – это всего лишь выполнить каждодневную норму, ежедневную ¿La норму. habéis escuchado bien? Да, его хорошо слышно? A veces la oración no es más que cumplir el orden del día. Да, получается, что иногда молитва – это всего лишь ежедневная норма, выполнить ежедневную норму. Yo no sé si tú has visto alguna vez un protocolo. Я не знаю, видел ли ты хоть раз какой-либо протокол. Y en el protocolo tiene un orden. И протокол, ¿Qué vamos a decidir en el protocolo? да, у него в протоколе есть свой порядок, да, соответственно тому, что Y tiene мы, un orden del día. да, что мы хотим предпринять, соответственно этому протоколу. И там Y написан conforme ese порядок. orden del día, cuando estamos reunidos, pasa el protocolo. Y Punto получa- número 1, este. Punto número 2, este. Как изложено в протоколе, так мы и проводим, например, целый день. Первый пункт такой, второй пункт такой. Cuando nuestra oración está incluida en un protocolo, Когда наша молитва включена в протокол, ¿sí? Porque el orden del día es así. потому что сам распорядок дня, он такой. Me levanto, Я встаю, 3 minutos de oración o 2, bajando, subiendo, o tal vez sin palabras, sentado en un sofá, porque el resto me escucha. да, 3 минуты, пока я спускаюсь по лестнице или поднимаюсь, или просто сижу на диване и даже не словами про себя молюсь, чтобы другие меня не слышали. Es muy difícil que tenga efectividad. Очень трудно, чтобы такая молитва была эффективной. Por eso nuestras oraciones muchas veces pasan mima. Поэтому очень часто наши молитвы проходят мимо. ¿De qué se tratan nuestras oraciones?
О чем наши молитвы? Convencer a Dios de todo eso que Él no quiere hacer. Убедить Бога в том, что Он не хочет сделать, чтобы Он сделал. Porque después de 30 años orando por lo mismo y Dios no lo ha hecho, Потому что после 30 лет, молясь об одном и том же, и Бог пока еще это не сделал. esto es una realidad. Это реальность. Esto es una realidad. Это реальность. La carta de Santiago, Послание к Иакову давайте откроем. capítulo 5. 5 глава. La carta de Santiago trata de la fe, И послание к Иакову, речь идет о вере в нем. pero no la fe que salva. Но не о спасительной вере. Trata de el papel que tiene la fe Речь идет о той роли, которую играет вера en una persona que es creyente. в человеке, который верующий. Me explico. Сейчас я объясню. La carta de Santiago trata de fe, pero no de la fe que salva. Получается, что послание Иакова говорит о вере, но не о спасительной вере. Trata de la fe que tiene que haber en la vida de una persona que ya cree. Речь идет о той вере, которая должна быть в том человеке, который уже верующий. Santiago dice así en el capítulo 5 de su carta, en la última parte del capítulo. И в последней части 5 главы своего послания Иаков говорит следующее. ¿Está alguno entre vosotros afligido? Страдает ли кто из вас? Que haga oración. Пусть молится. Yo estoy contento que en esta iglesia es al contrario. La gente ora cuando está contenta. Я убежден в том, что в этой церкви все наоборот. Когда люди радостные, тогда молятся. Tú podrás esto certificarlo como yo. Ты можешь это удостоверить так же, как и я. ¿Sí o no? Да. Cuando la gente está a tope, Когда люди se le ve una переполнены, sonrisa en la boca y ¿qué tal? их видно с улыбкой на лице, Hay oración fija. то точно будет молитва. Cuando la gente está que le ves con la cara así, como los iconos, Когда у людей, наоборот, такая мина, кислая мина, то dices, puf, даже люди seguro que no hay oración. сразу будут комментарии. ¿Vosotros os habéis dado cuenta de esto Не también? будут ¿O solo молиться. yo? Вы тоже это заметили или только я? ¿Estoy solo yo? Только я? Я Estoy solo. ¿Vosotros Я habéis dado один cuenta de здесь, esto o я no? один здесь. Вы тоже это видите? Vale, или te lo voy a нет? decir de otra manera. Хорошо, я по-другому скажу. Si yo te dijera, hazme una lista para acertar los que posiblemente oren hoy. Если бы я тебе сказал, сделай мне список, чтобы вот угадать, кто, возможно, сегодня будет молиться. Tú tienes apellidos У тебя que там, vas a poner porque tú quieres acertar. у тебя, ты будешь писать фамилии, потому что ты хочешь угадать. Y hay algunos que no los vas a poner porque nunca lo hacen. А других ты, наоборот, не будешь писать, потому что никогда они не молятся. Tú no vas a poner a todos. Ты всех же не напишешь в этот Porque tú lo список. que quieres es acertar para ir a comer a McDonald's. Потому что то, что ты хочешь сделать, это угадать тех людей, которые будут. Entonces, esta mentalidad la tenemos todos. Тогда вот такое мировоззрение у нас у Vivimos всех. juntos, Мы вместе живем, nos conocemos, мы знаем друг sabemos друга, lo que pasa, знаем, что происходит, quién lo hace, quién no lo hace. кто это делает, кто этого не делает. Cuando alguien está contento, Когда кто-то рад, ora. молится. Aquí dice que cuando estás afligido, Здесь говорится, страдает ли кто, ores. молись. Entonces, todos los que oran porque están afligidos. Тогда все, которые молятся, молятся потому, что страдают? No, Нет? yo creo que sí. Я думаю, что да. Cuando la oración es correcta, Когда молитва, она правильная, ¿sí? En esa sensación que tú das a Dios, estarás hablando de tu incapacidad. тогда вот в этих чувствах, которые ты будешь выражать Богу, ты будешь говорить о своих слабостях. Tú vas a hablar siempre de tu incapacidad. Ты всегда будешь говорить о твоих неспособностях, Nunca hablarás de о tu своей capacidad, неспособности. Никогда не будешь говорить о своей способности. excepto en excepciones. Бывает Cuando исключение. la gente ora y le dan de entender a Dios, le replican a Dios lo bien que estoy.
Да, потому что бывает такое, что люди молятся, и они Богу повторяют то, кем они Tú sabes являются. mi corazón, sabes que Ты yo знаешь amo, мое sabes que yo te сердце, quiero, ты знаешь- sabes que yo estoy dispuesto, sabes que yo te amo, sabes que... Ты знаешь, что я тебя люблю, знаешь, Hay чего я не tipo de oraciones достигаю, así. чего я достигаю. Такие есть молитвы. que confirman a Dios lo que ellos son. Люди подтверждают Богу то, кем они являются. Pero hay oraciones Но есть молитвы delante de Dios. перед Богом. Cuando tú te pones en tu cuarto con la puerta cerrada, Когда ты закрываешь за собой дверь в своей тайной комнате. ¿de qué le hablas a Dios? И о чем ты говоришь Богу в этот момент? ¿De lo bien que haces todo? О том, как хорошо все у тебя получается? ¿De qué le hablas a Dios? О чем ты говоришь Богу? ¿De tu incapacidad? О твоей ¿De неспособности, tu pecado? о твоем ¿De грехе, tu conducta? о твоем поведении, ¿De que necesitas perdón о том, что нуждаешься в прощении y ayuda? и в помощи. Y necesitas que Él te ayude para que puedas entender. И ты нуждаешься, чтобы Он тебе помог, Y que no чтобы te тебе abandone, понять. que te agarre fuerte. Да, и чтобы Он тебя простил и сделал тебя сильным. Entonces, oramos cuando estamos afligidos. Тогда молимся, когда мы Hay una страдаем. aflicción del alma Есть вот это вот страдание души, вот эта вот слабость души, porque no alcanza a entender. потому что не достигаешь. Te gustaría, pero te ves pequeño. Да, тебе бы хотелось, но ты видишь себя маленьким. Quieres, pero no puedes. Ты хочешь, но не можешь. Deseas, Желаешь, pero no alcanzas. но не достигаешь. Entonces, si alguno está afligido, Тогда страдает ли кто? que ore. Пусть молится. Si estás alegre, Если ты рад, entonces canta. то тогда пой. Los nuevos normalmente no cantan porque no están alegres. Но многие не поют, потому что не Los радостные. nuevos Новые не- normalmente no cantan porque no están alegres. Новые обычно не поют, потому что они не рады. Esto lo vemos en la iglesia. Yo soy un hombre que estoy en la iglesia y veo cómo pasan las cosas. Это мы встречаем в церкви. Я человек из церкви, и мы это встречаем, это происходит. No tienen esta vida, no tienen esta savia, У них нет этого сока живительного, нет этой жизни. o por lo menos no tienen esta costumbre. Или, по крайней мере, у них нет такой привычки. No todos cantan porque tienen la savia de Dios, cantan porque se han acostumbrado a cantar. Потому что не все, кто поют, они поют от того, что Бог им дал жизнь. Они поют от того, что привыкли. Se han acostumbrado a cantar. Они привыкли к пению. Los lunes trabajan, los domingos cantan, Да, понедельник рабочий день, а в воскресенье поем. pero no está la vida de Dios. Но Божьей Pero se жизни han в них нету. acostumbrado a vivir en el colectivo. Но они уже свыклись с жизнью вот в таком коллективе. Entonces cantas antes de que la vida de Dios esté, Тогда получается, ты поешь, но жизни от Бога в тебе нет. pero cantas. Но поешь. Pero hay una manera de cantar que es producida, ¿sí?, por la alegría que viene a nuestros corazones después de conocer a nuestro Señor. Но есть песни, которые исходят от той жизни, от той радости, которая спровоцирована жизнью, данную нам от Бога. Pedro en la cárcel cantó, Петр в тюрьме пел, estaría triste, но ему было грустно. pero era normal que le metieran en la cárcel después de hacer un milagro. Но на самом деле вполне нормально, что его посадили в тюрьму после того, как он совершил чудо. Y estando en la cárcel estaba alegre porque Dios le había usado para hacer un milagro. И он, находясь в тюрьме, он радовался, потому что Бог его использовал. Y cantó. И пел. En la cárcel cantó. Да, в тюрьме, но пел. La cárcel no representa falta de libertad, pero él era libre. Да. Хотя бы тюрьма представляет или подразумевает под собой лишение свободы, но он был свободен. Luego dice, И потом ¿está alguno говорится, enfermo entre vosotros? болен ли кто из вас? Que llame a los enfermos de la iglesia. Nosotros enfermos no tenemos, porque nunca pasa esto. ¿A quién llama? A los enfermos. Si alguno está enfermo entre vosotros, que llame a los ancianos de la iglesia para que oren por él. Да. Если кто из вас болен, пусть призовет пресвитеров церкви, старейшин церкви, Digo чтобы que молились за- nosotros no tenemos enfermos porque nunca pasa esto. Да, а у нас больных нету, потому что никогда этого и не происходит. Nunca pedimos esto nosotros. Никогда мы не просим об этом. Entonces, esto podemos interpretar que no estamos enfermos. Тогда мы какой итог извлекаем? Такого среди нас не Porque бывает. si no, Больных tendríamos que нету. llamar a los enfermos de la iglesia para que oraran. Но если кто-то болеет, здесь написано «призови старейшин, чтобы молились за него». Y ungiéndoles Y- con aceite Помазав его en маслом el nombre del Señor. во имя Иисуса Господа. Ahora dice, И дальше говорится.
Nos ha presentado un cuadro, Santiago nos ha presentado un cuadro. Да, получается, что Иаков нам описывает, ставит всю картину по порядку. Los afligidos que tienen que hacer, los alegres que tienen que hacer, los enfermos que tienen que hacer. Что должны делать те, кто страдает, что должны делать, кто радуется, и что должны делать те, кто болеет. Esto es lo que está diciendo aquí. Это то, что здесь он говорит. Nosotros en nuestra fe, no la fe que salva, ya somos salvos, sino la fe que tenemos que interpretar en nuestro caminar cristiano. Теперь мы через свою веру, не та вера, которая спасает, мы уже спасены, но та вера, которая нам объясняет, что происходит на нашем пути. Entonces, afligido, lo que tienes que hacer, contento, lo que tienes que hacer, enfermo, lo que tienes que hacer. Страдаешь, вот что ты должен сделать. Радостный, вот то, что ты должен сделать. Болен, вот то, что ты должен сделать. Y ahora dice, И дальше говорится. y la oración de fe И молитва веры salvará al enfermo. исцелит больного. Y el Señor lo levantará. И Господь поднимет его. Y si hubiera cometido pecado, le perdonará. И если он соделал грехи, простятся ему. La oración de fe. Молитва веры. Ahora dice, confesaos las ofensas unos a los otros Признавайтесь друг перед y orad другом unos por los otros, в проступках и молитесь друг за друга, para que seáis sanados. чтобы исцелиться. O sea, aquí nos está hablando que unos con otros Тогда здесь говорится друг к другу, друг за другом. estamos enfermos. Да, мы болеем. Nosotros estamos enfermos unos con otros. Да, мы больны друг от друга. ¿Esto es verdad? Это правда? Sí, Да. sí. Unos con otros estamos enfermos. Да, друг к другу мы болеем, мы больны. Entonces, orar unos por otros para que seáis sanados. Тогда молитесь друг за друга, чтобы исцелиться. Y la oración del justo puede mucho. Много может молитва праведного. Si hay justicia, Если есть праведность, hay poder. есть сила. Аминь. Y ahora dice, Elías, que era un hombre como nosotros, Илия, который был человеком таким же, как и мы, Elías era un hombre que era pasionalmente como nosotros. Илия был человеком, подобный нам. То есть он таким же страстям был подвержен, как и мы. No puede ser. Не может быть. ¿Estoy leyendo bien? Я правильно читаю? Elías era un hombre sujeto a pasiones semejantes a las nuestras. Илия был человеком, подобный нам. Точно таким же страстям он подвержен был, как и мы. Y oró fervientemente И молился в молитве, para que lloviese. чтобы не было дождя. Y no llovió И не было дождя. por 3 años y medio. На 3 года и 6 месяцев. Y oró otra vez И опять помолился. y el cielo dio lluvia И небо дало дождь. y la tierra produjo fruto. И земля произрастила плод свой. Bueno, aquí hemos leído oración de fe Хорошо, здесь мы прочитали молитва веры, que tiene resultados. у которой есть результат. La oración eficaz Действенная молитва tiene resultados. имеет Y la результат. oración ferviente Да, усиленная или горячая молитва tiene resultados. имеет результат. ¿Qué tipo de fe o de oración tenemos nosotros? Хорошо, какого рода вера у нас или какого рода молитва у Porque нас? la de fe tiene resultados. Потому что молитва веры результат дает. La eficaz tiene resultados. Действенная молитва свой результат дает. Y la ferviente tiene resultados. И усиленная молитва, горячая молитва приносит результат. Aquí Santiago está hablando de una práctica religiosa. Здесь он говорит о некой религиозной практике, Иаков. ¿Qué diferencia hay en estas oraciones? Да, какое различие есть у этих молитв? Porque aquí no nos habla de una fe, le pone un adjetivo a la fe. Потому что здесь как бы прилагательное, Le pone un adjetivo a описывающее la веру. oración. Прилагательное, описывающее веру. A la oración.
молитву, A la описывающую oración le pone молитву. un adjetivo. Да, потому что он здесь в молитве, да, пишет прилагательное, описывающее саму молитву. O sea, es una oración y la define. No. ¿Qué tipo de oración es? Получается молитва, и он дает определение, какого рода эта молитва. Puede ser una oración de fe, Это может быть молитва веры, una oración eficaz. эффективная или Y una действенная oración молитва, ferviente. и горячая, ¿Nosotros усиленная. entendemos esta diferencia? Мы можем понять различия между вот этими тремя, ¿O simplemente oramos? или просто мы молимся. ¿Sabemos la diferencia? Да? То есть, получается, мы видим Es la разницу. primera vez que leemos nosotros el libro de Santiago, la carta de Santiago. ¿Es Pero- la primera vez que escuchas de esto? Впервые мы читаем послание Иакова, впервые ли мы слышим то, что мы сейчас слышим? Me imagino que este pasaje lo habrás leído muchas veces. Да, я могу только себе, я представляю, что этот отрывок мы читали много раз. Да. ¿Y qué has hecho? ¿Pasaste la hoja? И что ты сделал? Перевернул страницу? ¿O estudiaste de qué está hablando? Или изучал, о чем идет речь? No entiendo, paso la hoja. Но так как не понимаю, переверну страницу. Ya me lo explicarán. Мне это объяснят потом. Pero aquí nos está hablando de algo, ¿sí?, que es oración definida por un adjetivo. Получается, но здесь нам говорится о молитвах, каждая из которых еще имеет определительное слово. Mira, la oración de fe es la oración basada en la confianza en la palabra de Dios y sus promesas. Получается, что, смотри, молитва веры – это молитва, которая основывается на доверии и уповании на то, что Бог сказал, на Его Слово. O sea, hay una oración de fe que está basada en la Biblia. Тогда, получается, есть молитва веры, которая основывается на Библии. Dice, la oración de fe. Молитва веры. ¿Qué es fe? Что есть вера? Убеждение и уверенность. La fe es una convicción. Да? И вера – это убеждение. Y dice que la fe viene a nosotros por medio de oír. И написано, что вера к нам приходит через слышание. Y oír la palabra de Dios. И слышание Слова Entonces, Божьего. hay una oración que está basada en la palabra de Dios. Тогда, получается, есть такая молитва, которая основана на Божьем Слове. Entonces, eso es una oración de fe. La que está basada en la palabra de Dios. Тогда, получается, вот эта вот молитва веры, она основана на Божьем Слове. Hemos visto muchos ejemplos И мы видели много примеров, de que cuando Dios habla su plan a alguien, что когда Бог открывает кому-либо свой план, el plan siempre se cumple. Его план всегда исполняется. Dios le habló a Elías. Бог обратился к Илии, Elías hizo conforme Dios le había dicho. и Илия поступил точно так, как ему сказал Бог. Y hizo conforme Dios le había dicho. Он сделал именно соответственно тому, что ему сказал Fue Бог. donde la viuda. Пошел в дом вдовы, La viuda creyó и вдова поверила, y pasó un milagro. и произошло чудо. ¿Sí? Entonces, aquí no solo era Dios y su profeta y su palabra. Тогда здесь, получается, речь уже не только идет о том, что Бог сказал свое слово своему пророку, и только в них заключено всё. Este buquet Вот этот вот букет, entre Dios y su profeta да, между Богом и Его пророком, había que incluir a una viuda que no tenía nada. вот в этот союз нужно было еще включить вдову, у которой ничего не было. La viuda podía haberse antepuesto y podía haber rechazado lo que decía el profeta. Вдова, она могла бы отвергнуть и противостать тем словам, которые ей были сказаны пророком. Pero ¿qué llevaría impregnado el profeta para decirle a la viuda para que la viuda estuviera de acuerdo? Но насколько был пропитан сам пророк тем, что ему сказал Бог, для того, чтобы обратиться к вдове, и вдова ему поверила. Ahora, que el profeta escuchó a Dios, Теперь пророк услышал Бога, pero el profeta tenía una sadacha. но пророку была поставлена задача. Y la sadacha era ir. И задача заключалась в том, Y чтобы идти. Dios tenía una sadacha. И у Бога была своя задача. Y es que el profeta tenía que ser alimentado en la casa de la viuda. Задача для Бога стояла такая, что сам пророк должен был кормиться в доме вдовы. Y la viuda accedió. И вдова сдалась.
уступила. Fe, Вера. creer lo que Dios dice Да, верить в то, что Бог сказал, y orar por ello. и молиться за это. Esto es oración de fe, Это молитва веры, que está basada en lo que Dios ha dicho, которая основана на том, что Бог сказал, que está basada en un mandato которая основана на повелении, que Dios ha dicho. о том повелении того, что сказал Бог. Mira, para que haya un milagro Ты знаешь, для того, чтобы свершилось чудо, hace falta dos componentes. необходимо два компонента. La palabra de Dios Божье Слово y la fe. и вера. La palabra de Dios sin la fe Божье Слово без веры, se queda como palabra de Dios оно так и останется Божьим Словом, y tú te quedas como incompleto. а ты как будешь нецелостный. Pero cuando la palabra de Dios Но когда Божье Слово, se cree, se recibe, оно принимается с se верой, acepta, оно воспринимается, siempre tiene un resultado. всегда это принесет свой результат. Ninguna cosa pasa porque nosotros tengamos una fe grande o pequeña. Ничего не происходит только потому, что у нас большая или маленькая вера. Todo depende de lo que Dios dice. Все зависит от того, что скажет Бог. Jeremías 7. 7 глава Иеремии. Aquí nos cuenta una historia contraria. Да, там нам говорится совсем о противоположной Aquí hay una истории. historia contraria a la anterior y ahora la explico. Да, сейчас мы посмотрим историю, которая как раз-таки говорит совсем наоборот от той истории, которую мы читали. 7 Jeremías глава 7. Иеремии. 7 глава, Versículo 16. 16 стих. Le dice Dios a Jeremías: Бог говорит Иеремии: tú pues no ores por este pueblo. 7:16. Jeremías. ты же не молись за этот народ, не проси за этот народ. 16 стих 7 главы. No ores por este pueblo, Не проси за ni этот народ, levantes por ellos clamor, не возноси за них прошение, ni oración, ни молитвы, ni me ruegues, и не ходатайствуй передо porque мной, no te oiré. ибо я не услышу тебя. Aquí es un hombre escogido por Dios, Jeremías, para ponerle entre lo que Dios dice para que el pueblo tenga información. Перед нами пророк Божий, которому он поставлен на то, чтобы то, что ему говорит Бог, передавать это народу, чтобы народ делал, как сказал Бог. Y le dice: no ores por el pueblo. А Бог ему говорит: не молись за этот народ. Sí, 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 es el pueblo que yo he escogido, pero no ores por ellos. Да, это тот самый избранный мною народ, но не молись за него. Que yo les he escogido, que son míos. Я их избрал, они мои. Que yo sé Я знаю. que tú estás como profeta para llevarles información. Я знаю, что ты поставлен пророком, чтобы им передавать Que sí, que необходимую lo информацию. sé. Я знаю это. Que sé que es al pueblo que tú sirves. Я знаю, что это этому народу ты служишь. Y que yo sé que este es mi pueblo que yo escogí. И я знаю, что это тот народ, который Que lo я sé. избрал. Я это знаю. Pero no ores por ellos. Но не молись, не проси за них. Ni ruegues, Не упрашивай. ni eches una lágrima. Даже не плачь о них. Porque no te voy a escuchar. Потому что я тебя не услышу. Wow. Вау. ¿Qué estaba pasando en el pueblo Что происходило с этим народом? para que esto fuese así? Чтобы именно так выглядело все. Dios le dijo a Jeremías: Бог сказал Иеремии: ve a la puerta del templo y anuncia este mensaje, versículo 1. Да, 1 стих. «Иди, встань во вратах Дома Господнего и провозгласи там слово это». 1 стих 7 главы. Escúchenme todos, ustedes, los que viven en Judá «Слушайте слово Господа, все иудеи, y que pasan por la puerta para adorar a Dios. все входящие этими вратами на поклонение Господу». Así dice Dios Todopoderoso. Так говорит Господь Саваоф. No les presten atención a esos que andan asegurando
que van a destruir esta ciudad porque aquí está mi templo. Не надейтесь на обманчивые слова. Здесь храм Господень, храм Господень, храм Господень. И я оставлю вас жить на этом месте. Hagan lo siguiente mejor. Лучше поступите по-другому. Сделайте вот что. Mejoren su conducta. Исправьте пути ваши. Sean justos los unos con los otros. Будьте справедливы друг к другу. Traten bien a los refugiados Иноземца не притесняйте. y a las viudas. Сироту и вдову не притесняйте. Las viudas. Вдовы. Aquí está Вдова. diciendo Dios a Jeremías Бог que говорит trate bien a las viudas. на Иеремии, чтобы народ обращался хорошо с вдовами. Pero Dios le dijo a Elías А Бог сказал Илии, que vaya donde la viuda y le quite lo que tiene. да, чтобы он пошел к вдове и забрал то, что у нее есть. ¿Qué está contradiciéndose la palabra? Получается, что слово само себе противоречит? No. Нет, нет. Hace falta entender cada momento. Необходимо понять каждый момент. Cada momento. Каждый момент. No apliques 25 años atrás hoy. No lo apliques. No vale. Не применяй то, что произошло с тобой 25 лет назад, сегодня. Это уже не Que no. подходит. Que tú hace 25 años podías estar caliente para con Dios y hoy estás perdido, aunque te sientes aquí. Потому что importa. 25 лет назад ты мог быть очень горячим по отношению к Богу, а на сегодняшний день Pero ты ¿qué está diciendo el остыл, profeta? хотя Si бы está diciendo приходишь eso, сюда и сидишь. dice, vosotros, ustedes que pasan por las puertas para adorar a Dios, А он здесь говорит, что все вы, которые проходите через эти ворота для поклонения Богу, los que se sientan aquí, mejora tu conducta. да, те, которые сюда приходят и садятся, исправь путь свой. Sean justos los unos Да. con los otros. Будьте- Traten bien a los refugiados y a las viudas. Будьте справедливы друг к другу, не притесняйте ни иноземца, ни вдову. Ustedes creen, versículo 8, en las mentiras que les dicen, pero no sirven para nada. Вот, 8 стих. Вы надеетесь на обманчивые слова, которые не принесут вам пользы. Versículo 13, yo les he hablado muchas veces, pero no han querido escucharme. Я говорил вам очень часто с раннего утра, а вы не слушали меня. No han tenido en cuenta mis advertencias. И не знал вас, я звал вас, а вы не отвечали. Jeremías, escúchame bien. Иеремия, слушай меня внимательно. No ruegues, no ores, Не проси и не молись, no llores. не плачь. ¿Cuál era el motivo por que Dios le dice a Jeremías que no lo haga? По какой причине Бог повелел так поступать Иеремии? Porque no escuchan. Потому что не слушают. Mira, orar por cumplir el orden del día no ayuda. Знаешь, молиться, чтобы выполнить распорядок дня, не помогает. No ayuda. Не помогает. Es posible que el Señor en algún área te esté diciendo, calla, ni ores. И, возможно, даже Бог в какой-то сфере твоей говорит, замолчи, не молись. Pero no somos capaces de entenderlo. Но мы не способны понять это. Somos como somos. Мы такие, какие мы есть. Vivimos lo que vivimos. Живем то, что живем. Hacemos lo que hacemos. И делаем то, что делаем. Oramos lo que oramos. Молимся за то, что молимся. Y lo que dice la palabra ni lo entendemos, А то, что ni говорит lo aplicamos, само слово, мы не понимаем, не применяем это. somos como somos. И мы такие, какие мы есть. Entonces, ¿qué vemos en estos textos? Тогда что мы в этих текстах видим? En estos textos vemos que la oración de fe Мы видим, что молитва веры, está movida она движима por una palabra que Dios dice, через то слово, которое que tú сказал la Бог, crees, в которое ты веришь. que la haces tuya, que la comes. Ты съедаешь это слово, ты делаешь его своим. Y aunque no ores, Dios lo cumplirá. И хотя бы ты не будешь молиться, но Бог его исполнит. Pero el Señor te da la oportunidad de orar por aquello que el Señor te habló. Но Господь, Он дает тебе возможность молиться, чтобы ты молился за то, о чем Он тебе сказал. Y si no hace falta orar, И если не нужно молиться, igual el Señor te está gritando возможно, Господь тебе кричит, que lo que hay que hacer es cambiar la conducta. что то, что нужно изменить, это поведение. Да.
que sentarse aquí, los que pasan por la puerta y alaban a Dios, que sentarte aquí sin conducta, Потому что садиться здесь – это как те, которые проходят через врата храма для поклонения, но без правильного поведения. no pidas por ellos. Не проси за них. Entonces, para mí esto es oración de fe. Для меня это и есть молитва веры. Si el Señor me dice no ores, no oro. Если Господь мне говорит, не молись, не молюсь. Y si me dice ora por esto, А если Господь мне говорит, молись за это, oro. молюсь. Cuando eso pasa, Когда это происходит, hay efectividad. то приходит эффективность. Ahora dice, la oración eficaz. Теперь говорится действенная молитва. La oración eficaz. Действенная молитва. Santiago 4:3. 4 глава Иакова, 3 стих. Pedís, pero no recibís, porque pedís mal. Просите и не получаете, потому что просите не на добро, Para gastar en vuestros deleites. а чтобы употребить для ваших вожделений. Vale. ¿Cuál es esa oración efectiva Да, что это за усиленная молитва, que tiene resultados? у которой есть результат? Está vinculada a la vida de fe y de rectitud del que ora. Она связана с жизнью веры и с правильным хождением того, кто молится. O sea, aquí es lo que dices y lo que vives. Тогда получается, речь идет о том, что ты просишь и как ты O живешь. sea, la vida tiene que ir conforme a lo que pides. Тогда получается, что жизнь должна идти соответственно тому, о чем ты просишь. Yo voy en contra de lo que la Biblia dice en cuanto А я cualquier cosa, противостою любой сфере, о чем говорит, например, Библия. pero yo voy en contra. Да? Но я иду против Pero этого. oro. Но молюсь. No puede ser efectiva. Да не может быть она тогда эффективной. Es imposible. Это невозможно. Entonces, la vida de fe y la rectitud y la justicia del que ora es importante. Тогда жизнь веры, праведность того, кто молится, они очень важны. La vida de Elías Жизнь Илии era un ejemplo. – это пример, целый пример. Recordad vosotros qué cosas hizo Elías. Давайте вспомним, что сделал Илия. Bebió de un arroyo cuando no había agua. Да? Он пил из источника, хотя воды не было. Los cuervos le traían de comer. Вороны приносили ему еду. La viuda de Sarepta le creyó para que le diera la torta que tenía. Вдова из Сарепты, она поверила ему и кормила его. Y fue arrebatado. И он был восхищен. No vamos a poner más ejemplos, pero estos 4. Да? Больше перечислять не будем. Вот 4 момента. Aquí vemos un Dios dirigiendo a un hombre. Мы видим здесь, как Бог двигает человеком, руководит Entonces, человеком. este hombre era importante para Dios. Тогда этот человек, он был важен для Бога. Cuando este hombre se fue, Когда этот человек ушел, dejó un ученик. да, он оставил ученика. ¿Cómo se llamaba? Как его звали? Елисей. Que tenía una doble porción. На котором была двойная порция. Entonces, Elías Тогда Илия, fue un hombre que su estilo, он был таким человеком, чей образ su жизни, rectitud, его праведность, para que Dios le utilizara, siempre estaba a tope. его праведность, чтобы Бог его использовал, всегда была на Su высшем lógica уровне. nunca le quitó del plan. Его логика никогда не помешала плану. Entendiera él más o menos, obedeció a Dios. Да, понимал он более или менее, но он был послушен Y Богу. Dios se encargó de que su vida tuviera efectividad. И Бог позаботился о том, чтобы его жизнь была действенной. La torta, la viuda, Лепешки, El agua, вдова, el rollo, el cuervo. источник, вороны. y cuando Dios creyó conveniente, arrebatamiento. И когда Бог посчитал нужным, забрал его. Este voló en un carro. Да, потому что он унесся на колеснице. Dice que era un hombre semejante a nosotros en pasiones. Но написано, что он был человеком таким же, как мы, с теми же самыми ¿Qué nos falta a чувствами. nosotros?
Хорошо, что у нас не хватает? ¿Qué nos falta? Что нам не хватает? Pero este hombre sí fue así. Но этот человек вот таким был. Había una eficacia en lo que él hacía. В нем, в том, что он делал, был эффект. И это было эффективно. Porque él no pedía para malos propósitos. Потому что он не просил на свои вожделения. Santiago dice, pedís pero no recibís porque pedís mal. А Иаков говорит, просите и не получаете, потому что просите не на добро, плохо просите. ¿Qué será eso de pedir mal? Как это может выглядеть, плохо просить или не на добро? ¿De dónde vienen las guerras? Откуда приходят распри Y у los вас? pleitos entre vosotros. Откуда приходят разделения, споры у ¿No вас? es de vuestra propia pasión, Разве это не по вашим похотям, la cual combaten contra vuestros miembros? да, которая горит, разжигается в ваших членах? Codiciáis, pero no tenéis. Да, вы желаете, но не имеете. Combatís y lucháis, pero no tenéis lo que deseáis. Припираетесь и враждуете, и не имеете, потому что не просите. Pedís y no recibís porque pedís mal. Просите и не получаете, потому что просите не на Para добро, gastar en vuestros deleites. а чтобы употребить для ваших вожделений. Analiza tu oración. Проанализируй свою молитву. No me la cuentes. Не надо мне о ней рассказывать. Tú analiza tu oración. Ты просто сделай анализ своей молитвы. ¿Cuántos deleites hay en lo que tú pides? Сколько вожделений есть в том, что ты просишь? ¿Cuánto porcentaje ocupa tu oración en deleites? Сколько процентов вожделения занимают в твоей молитве? Deleite es que los demás te entiendan, que tú eres así y no vas a cambiar. Вожделение, например, чтобы другие тебя воспринимали таким, какой ты есть, и чтобы тебя понимали, потому что ты не будешь меняться. Deleite es Вожделение en que это, tú tienes razón y está equivocado el personal aquí. что ты прав, а остальные не правы. Señor, ayúdame a mí, que el resto vea que yo estoy aquí, que yo soy quien soy. Господь, помоги мне вот в течение дня, потому что я такой, какой я есть. Deleites. Вожделение. Deleite es aquellas cosas que a ti te ponen en mejor lugar. Вожделение это все то, что ставит тебя на более хороший уровень. Cuando nosotros pedimos para estar en un buen lugar. То, о чем мы просим, и что это нам придает более высокий уровень, более лучшее место. Pedimos mal. Плохо просим. Por lo menos deja que el Espíritu Santo te diga, Позволь, по крайней мере, чтобы Дух Святой тебе сказал, como le dijo a Jeremías, как он сказал Иеремии. por esto no. За это нет. Ni llores, Не плачь, ni pidas, не проси, ni ruegues, не ходатайствуй, porque no te voy a escuchar. потому что я не буду тебя слушать, не услышу тебя. ¿Alguien alguna vez recibe esta información del Espíritu? Кто-нибудь когда-нибудь получал подобного рода информацию от Духа? ¿O solo está incluido en nosotros aquellas cosas que deseamos? Y todo Или- está bien porque lo deseamos. Или все включено, потому что мы желаем, и все это хорошо, потому что мы это желаем? Entonces aquí hay una oración eficaz. Тогда мы видим, что значит вот эта вот действенная молитва, La усиленная. oración eficaz es estar completamente de acuerdo con nuestro Señor. Эффективная молитва – это полностью и целиком быть соответственно нашему Господу. Aquí dice la oración ferviente. Здесь также говорится о горячей или усиленная молитва. Aquí nos habla de intensidad, Здесь нам говорится об этой интенсивности или pasión о страсти y entrega. и отдаче. Aquí está expresando una profunda necesidad y dependencia de Dios. Которая выражает глубокую нужду и зависимость Una от oración Бога. ferviente. Вот эта вот горячая, страстная молитва.
¿Podéis definir alguna oración ferviente? Можете дать определение страстной молитве, усиленной молитве? ¿En vuestra vida podéis definir alguna oración ferviente? Да, в вашей жизни можете дать определение, что это за молитва, Mira, усиленная, страстная? Jesús oró en Getsemaní Иисус молился в Гефсиманском саду. fervientemente. Он молился, вот горячо молился, страстно молился. Él tenía una necesidad profunda У него была глубокая нужда, que estaba entregada totalmente a la voluntad de Dios. которая была полностью отдана Божьей воле. Y aunque él sabía que el momento que estaba viviendo llegaría, И хотя бы он знал, что момент, через который ему нужно будет пройти, наступит, no fue una oración para cumplir el orden del día. но это не было молитвой, чтобы выполнить распорядок дня. Aunque Cristo sabía que el día que estaba pasando esto, y él oró en Getsemaní, él sabía que este día llegaría, el día que llegaría, y él sabía todo. Он прекрасно понимал, что то, что ему нужно будет прожить на следующий день, этот день он настанет, и он был уверен, он знал все. Pero no fue una oración del orden del día, Но его молитва не была просто молитвой sino fue una распорядка oración дня. ensamblada con una gran necesidad. Его молитва была пропитана огромной нуждой. Él sabía Он знал, que desde la eternidad pasada, что от прошлой вечности, antes de que él fuera hecho hombre, до того, как ему стать человеком, llegaría este día. этот день настанет. Porque en el plan de redención, antes de que nada hubiera, Потому что вот в этом плане искупления, который был замыслен раньше, чем все начало существовать, el Padre, el Hijo y el Espíritu Santo, Отец, Сын и Святой Дух, ¿sí?, hablaron del plan de redención. они уже замыслили план искупления. Entonces Cristo sabía Тогда Христос знал, que este día что этот самый день llegaría, придет. aunque estaba todavía miles de años posteriormente a la decisión que ellos tomaron. Хотя бы этот день, он должен был настать через тысячи лет после того, как они придумали этот план. Esta oración no fue entrenada. Эта молитва была не натренированной. Esta oración no se repitió ningún día anteriormente hasta este día. Эта молитва не была повторена, не была прежде сказана, пока не настал вот Aunque этот Cristo день. iba al monte a orar con su Хотя Padre. бы Христос всегда ходил на гору молиться, Pero esta oración но вот эту молитву fue nueva para este día, в этот день была новой, porque Él estaba en angustia, потому что Он скорбел, en necesidad. Он был в нужде. Y aunque sabía que el resultado era victoria, И хотя бы Он знал, что результат будет победой, siendo hombre, будучи человеком, oró en su situación actual. Он молился о своей актуальной ситуации. ¿Me estás entendiendo? Ты понимаешь меня? Esta no se repitió cada mañana. Да, вот эта молитва не повторялась каждое утро. Esta fue la oración del día, Это была молитвой в этот самый день. porque en ese día Потому что в этот день Él se encontraba en esta necesidad. он оказался, столкнулся вот с этой вот Y Él нуждой. oró И fervientemente. он молился, горячо молился. No fue aprendida, Это не было выученным, ni estudiada, не изученным, ni repetida, не повторенным, ni ritualizada. не ритуальным. Fue la necesidad del día. Это было нуждой на тот день. Wow. Вау. Pero Jesús era perfecto. Но Иисус был совершенный. Entonces no puede ser nuestro ejemplo porque Él era Dios y nosotros somos hombres. Тогда Он не может быть нашим примером, потому что Он был Богом, а мы люди. Esta es la doctrina que nosotros hacemos, de que Él era Dios, nosotros éramos Потому hombres. что вот какое учение или доктрину мы извлекаем из этого. Он же Бог, а мы люди. Pero Él lo que oró, lo oró como hombre. Но Он то, о чем молился, и как Он молился Él как человек. tenía que vivir y pasar como hombre victoria para volver al lugar que le pertenecía. Он как человек должен был прожить и одержать победу, чтобы вновь вознестись к Отцу. Pero la iglesia también oró fervientemente. Но и церковь тоже горячо молилась. ¿Sí? Да?
Hechos 13. 13 глава Деяний. La iglesia también oró fervientemente. Да, церковь тоже горячо молилась. 12, perdón. 12, простите. Así que Pedro estaba custodiado en la cárcel, versículo 5. Pero la iglesia hacía sin cesar, otras versiones dicen, fervientemente oración por él. Итак, Петра стерегли, 5 стих, 12 глава, в темнице. Между тем церковь прилежно молилась, или горячо молилась, или непрестанно молилась, как написано в других версиях Библии, Богу. Ahora, la iglesia no oró por siempre por Pedro en esta situación, porque Pedro no siempre estuvo preso. Теперь, церковь не всегда молилась подобной молитвой за Петра, потому что Петр не всегда был в тюрьме. Pero dice que aquí la iglesia oró fervientemente, Но здесь написано, что церковь прилежно или горячо молилась, sin cesar. непрестанно, не переставая. Orar sin cesar. Да, непрестанно, Para не aquí nos está hablando переставая. de una oración sin cesar Здесь нам говорится о неперестающей молитве por una situación. за определенную ситуацию. Imagínate, Представь yo себе, estoy enfermo, я болею, me estoy muriendo, я умираю, la iglesia ora церковь молится, y me muero. и я умираю. ¿La iglesia sigue orando porque no me muera? И церковь будет продолжать молиться, чтобы я не умер? Нет. Esto es lo que está pasando aquí. Вот то, что здесь происходит. ¿Sí? La iglesia estaba orando fervientemente Да. Церковь молится горячо, para que Pedro fuera liberado de la cárcel. чтобы Петр был освобожден из тюрьмы. Esta es una situación que llegó en cierto momento Эта ситуация произошла в определенный y момент se acabó en cierto и momento. закончилась в определенный момент. ¿Sí? Hay situaciones que vienen a nosotros que crean una prioridad. Есть ситуации, которые происходят с нами, которые приносят некую прерогативу. Prioridad. Прерогативу. ¿Sí? Да? Que a veces tiene resultado. Да? И которые иногда приносят свой результат. Porque ¿qué dice el versículo 12? Потому что 12 стих, что здесь написано? En aquel mismo tiempo, el rey Herodes echó a la mano a Первый стих, algunos 12 главы. para maltratarles. Первый стих. В то время царь Ирод поднял руку на некоторых из принадлежащих церкви, Y mató a Jacobo, hermano de Juan, чтобы сделать им зло, и убил Иакова, брата Иоанна, мечом. ¿qué vemos aquí? Что мы видим здесь? Una iglesia Церковь, con dos miembros, два члена церкви. Pedro Петр y Jacobo. и Иаков. Por Jacobo oraron, За Иакова молились, pero le cortaron la cabeza. но ему же отрубили голову. Entonces la iglesia que tuvo poder para librar a Pedro por la oración, Тогда получается у церкви, да, это церковь, у которой была сила, чтобы через молитву Петр освободился, no tuvo poder para que a Jacobo no le cortaran la cabeza. у них не было власти, не было силы, чтобы Иакову не отрубили голову. Es así como leemos. Это так, как мы читаем? Es así. Это так, Porque Dios потому что Бог es Dios. – это Бог. Аминь. Y Dios decide, И Бог решает, dispone, подготавливает, da располагает, y no da. дает и не дает. Esto es así. Это так и есть. Pero si Dios no da, Но если Бог не дает, revisa la vida. то надо пересмотреть свою жизнь. Hace falta revisar la vida. Нужно пересмотреть Porque жизнь. si no, caemos en una religión. Потому что если нет, мы попадаем в религию, Una religión grande. в огромную религию. Mi consejo sería este. И мой совет будет следующим. Ora. Молись. No puedes hacer más que orar. И больше, чем молиться, ты не можешь Y сделать. después de orar, И после молитвы ora. молись. Porque no puedes hacer más que orar. Потому что не можешь больше ничего сделать, кроме как молиться. Ora Молись, hasta que hayas orado. пока не помолишься. Te lo repito. Повторю. Ora. Молись. No puedes hacer más que orar. Потому что больше, чем молиться, не Y можешь después de сделать. orar, И после молитвы ora. молись, Porque no puedes hacer más que orar. потому что не можешь сделать больше, чем молитва. Молиться. Ora Молись,
hasta que hayas orado. пока не помолился. Decir palabras no es orar. Сказать слова – это не молиться. La oración Молитва, tiene base, tiene respuesta. молитва, у которой есть основание, Есть есть эффиказ. ответ, есть эффективность. Entonces, la oración de fe es la base. Тогда молитва веры – это основание. La oración eficaz es el resultado. Действенная молитва – это результат. Y la oración ferviente И горячая молитва es la actitud. – это поведение. ¿Qué actitud Намерение. tengo yo en la oración? Да, какие намерения у меня есть в молитве? ¿Qué busco en esa oración? Что я ищу в этих ¿Repetir молитвах? un orden del día? Просто выполнить распорядок дня? ¿O oro guiado por el Espíritu para ese día? Или же я ведом духом в молитве на этот день? Oro, puedo captar la oración del día. Да, я молюсь, и я могу уловить, о чем нужно молиться в этот день. O oro siempre por lo mismo. Или молюсь всегда за одно и то же. Cada mañana, cada día, Каждое утро, каждый 20 день, años. 20 лет, orando por lo mismo. молясь об одном и том же. El tiempo ni sube ni baja. Да, получается, время не увеличивается, Las не palabras no уменьшается. cambian. Слова не меняются. Y las peticiones en el 90% son las mismas. И просьбы на Y el Señor no te ha 90% contestado. одни и те же. И Господь тебе не ответил. Mira a ver si te está diciendo que no te va a escuchar. Тогда обрати внимание, услышь. Может быть, Он тебе говорит, что Он тебя не услышит. O si te está diciendo que cambies tu actitud. Или Он, может быть, тебе говорит, измени свое поведение. Pero tú ora. Но ты молись. Ora hasta que hayas orado. Молись, пока не помолишься. Hablar y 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 hablar. Mira el resultado. Говорить, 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 говорить и говорить, и нет результата. ¿Cuántos de aquí quisieran tener una oración eficaz? Сколько здесь находящихся хотели бы иметь эффективную молитву? ¿Cuántos de aquí quisieran tener una oración ferviente? Сколько здесь находящихся хотели бы иметь горячую молитву? Eso que tú puedes captar del Espíritu para el día. Когда ты можешь в духе уловить, что нужно на этот день. Por desgracia, entramos en un círculo y nos hacemos religiosos. Но к несчастью мы попадаем в этот замкнутый круг, и мы становимся ритуальными, религиозными. Yo puedo deciros una cosa. Я могу сказать вам одно. Yo jamás oro por mí mismo. Я никогда не молюсь за самого себя. Difícilmente. Очень... Solo lo hago en la oración del día. Да, я могу только за себя помолиться, только вот на день, в определенный Si день. algo me duele, Если что-то у меня si болит, algo me preocupa, если что-то меня si беспокоит, algo me domina, если что-то мною una обладает, situación que me domina, да, какая-то ситуация, которая обладает мною, oro por el poder de Dios. я молюсь о силе Божьей. Pero eso pasa en la oración del día. Но это происходит только вот в нужный момент, в определенный день. Y posiblemente se alarga 3 días, 4 días. Возможно, это всего лишь 3 дня Pero или cada 4, día orar por mí mismo. но каждый день молиться за самого себя. Yo he entendido este versículo y lo aplico por años y hasta el día de hoy me ha ido bien. Да, я понял этот стих как следует, применил к своей жизни, и до сегодняшнего дня у меня идет хорошо. Juan, busca el reino de Dios y su И justicia. стих следующий. Иоанн, Хуан, ищи прежде всего Царство Небесного Y llevó prueba en este. и Его праведности, Y las cosas и все остальное se te añadirán. приложится. Esta es mi fórmula. Вот моя формула.